уважаемые друзья, и сейчас я расскажу, как я быстро вылечил кашель. Как-то замучил меня этот кашель долгое время. И месяц, два, даже 3 я кашлял, и что я только не делал, у меня не получалось. Один мой друг, он посоветовал мне то ли барсучий, то ли собачий жир пить. В общем, я пил эту гадость, вот, и мне вообще ничего не помогало. И один мой старый знакомый подсказал мне такой рецепт. Я попробовал, буквально за пару дней у меня прошел кашель. Я вам показываю точно, что я делал. Итак, вот все вот эти ингредиенты, которые мне понадобились для того, чтобы вылечить кашель. Берем вот этот кусочек лука, просто разжимаем его в руке. Можно по-разному, можно, допустим, на терку, но мне лень. Вот, берешь, разжимаешь в руке и вот так к рту подносишь. Вдохнул, и чтобы задержаться, чтобы здесь вот повоевали вот эти вот войны луковые с вот этой заразой, и оно идет на бронхи, и прямо чувствуешь, как оно там исцеляется. Вот такой вдохнули, только вот близко поднесли к рту, задержали дыхание, вот, чтобы оно там повоевало, и через нос выпустили. Все. 3 раза в день, можно чаще. Вот. И если только начинается, особенно это эффективно, когда только начинается кашель. Вот чувствуешь, что начинаешь прокашливать. И так же само насморк. Вот начинает уже свербеть в носу, начинается уже вот, есть ощущение, что начнется насморк. Одна ноздря, вдохнул, вторая ноздря. У меня проходит сразу. Оно вроде такой вот банальный, обычный рецепт, но лук — это действительно великолепное лекарство. Вот. И я на себе это испробовал, и это работает. Попробуйте и вы. Желаю вам всем здоровья. Всего доброго. Заходите, если что, на канал Простой рецепт PR Квадрат. Не пожалеете.